Mannequin Challenge. За то, что вы сегодня здесь, спасибо огромное за то, что проявили интерес. И я уверен, те работы, которые представлены, а все без исключения признают, что конкурс в этом году вырос, ну, как минимум на 2 головы. Дорогие друзья, первые 2 номинации, которых мы попросим вручить великолепного телеведущего, называются «Птицы и подводная съемка». Я занимаюсь фотографией более 50 лет. И первый раз, в общем-то, получил какой-то приз. Сергей, добро пожаловать на сцену. И очень важно знать, что у этих замечательных фотографов, которые сейчас выставляются, получают первые призы, растет смена. А у вас в Челябинске нет пеликанов? Только в зоопарке. Очень рад, что впервые в жизни стал победителем такого конкурса. Когда снимаешь мать и дитя, уже предвкушаешь, что фотография всегда получится хорошая. Поздравляю, Николай, у вас хорошая фотография. Спасибо. Уделять внимание немножко больше именно растениям и насекомым, ну и прочим макрообъектам. Пейзажные фотографы — это настоящие спортсмены, потому что им надо встать рано, идти куда-то очень-очень далеко и потом сделать этот свой кадр. И вот те кадры, которые мы сегодня увидим, я считаю, что они у людей получились. Давайте награждать. Уверен, что вы видели тысячи прекрасных фотографий, и поэтому особенно счастлив, что именно моя была замечена и так высоко оценена. Спасибо большое. С нами сотрудничают лучшие фотографы в мире. Мы такого еще не видели. Мы удивились, а настоящая хорошая фотография должна удивлять. Я счастлив стоять сегодня на этой сцене. Очень рад, что выбор жюри пал именно на мою фотографию. Сказать, что я удивлен, не сказать ничего. Прежде всего, хотелось бы поблагодарить и поздравить всех участников этого конкурса. Уверен, что каждый, чья работа прошла отбор из тысяч и попала на эту выставку, это уже большая победа.